побрился американской бритвой, умылся французским мылом, вскипятил в немецком чайнике воду, насыпал в польскую чашечку бразильский кофе, надел итальянский костюм, надушился французским парфюмом, закрыл китайскую входную дверь на английский замок, сел в немецкий автомобиль, вставил в японскую автомагнитолу диск с британской рок-группой, приехал в офис, построенный турецкими строителями, поставил машину на охраняемую парковку с канадской системой видеонаблюдения, поднялся на финском лифте на 5-й этаж, вошел в кабинет с табличкой «Пиар-отдел губернатора», включил американский компьютер, открыл браузер в американской операционной системе с израильской защитой, зашел в созданную американцами сеть интернет, напечатал на английском языке веб-адрес американской соцсети, вошел в свой аккаунт и напечатал капслоком: «Не дадим Западу поработить Россию».